Всем добрый день. Роды в Германии или дуплексное обследование кровообращения сосудов и как поступают, и насколько хорошо питательные вещества через плаценту к ребенку. Какое это отношение имеет ко мне? Ну, самое непосредственное, на предпоследнем обследовании у врача она заметила какие-то самые-самые незначительные отклонения в сердцебиении у ребенка. И так как у меня уже было открытие 2 сантиметра, она отправила меня в больницу. Как говорится, на самый-самый всякий случай перепугалась, перестраховалась. В больнице от этого тоже далеко не ушли. Они также сделали кардиограмму, но они ничего в ЭКГ не нашли. И сделали это дуплексное обследование, и показалось какое-то пограничное кровообращение и закалькованность плаценты. Почему я об этом говорю, обо всем не очень уверена, потому что это с самого начала мне и моей акушерке показалось чем-то таким незначительным и, честно говоря, совершенно неправдоподобным. Вес ребенка был 2,5 килограмма, и врачам он показался маленьким, хотя еще была неделя до родов, и не знаю, может, для Германии это было маленький, тут в принципе да, они нередко дети по 4,5 килограмма. Но с моим ростом и с ростом моего мужа и весом ни в коем случае нельзя было ожидать крупного ребенка. Ну и вот и оставили меня в больнице, решили начать вызывать схватки, и наше родительское чутье показывало, что все это никому не надо, потому что ребенок не хотел выходить. Мне делали по 3-4 раза кардиограмму, точнее ребенку через мой животик, и все время кардиограмма была все время хорошая, только рано утром он один раз спал, и его никак не могли разбудить, и будили его кока-колы, но для меня это все казалось абсурдом. Потому что ребенок должен спать, ребенок имеет право спать, и все. И 3 дня я провела в больнице, потом мне не дали неполную дозу окситоцина таблеток, до 4 половинок, то есть до 2 таблеток могут давать. Если после этого ничего не происходит, то принимают другие меры. Но вот мне дали неполную дозу, не все 2 таблетки. На 4-й день там появилась какая-то врач, которая от предписания решила отойти, или они имеют право каждая по-своему делать, и решили они применить гель, который уже несколько лет доказывал свою неэффективность, и от этого геля появлялись только схватки, именно которые как бы от него, а не длительная, сильно ноющая боль в пояснице, и все, и ничего больше. Это не те схватки, которые нужны, то есть не свои, не вырабатываемые организмом. Еще она решила сделать ручной массаж. Мне тогда показалось небо в алмазах уже. Как я выражалась, как в концлагере. Терпите, сами не понимая зачем. Потому что, честно, наше чутье, наша интуиция, она не могла понять, зачем. Если ребенок не хочет, и ему там хорошо, значит, он не хочет. Что-то ваш супер-мупер УЗИ показывает, но, как говорится, это проблемы УЗИ.
Потом мне предложили сделать паузу дома. Перед этим мы уже 2 дня были с мужем в семейной палате. Без него я бы уже от всех этих мер для вызывания схваток уже просто бредить начала. И с воскресенья на понедельник я только смогла с обезболивающей системой поспать. И муж мягко настоял на том, чтобы мы эту паузу взяли, хотя профессор, это заведующий отделом рожениц, не предлагал эту паузу, но в то же время мне потом акушерка сказала, не ожидал того, что я на нее соглашусь, потому что я должна понимать всю ответственность за ребенка и все. Но я тогда спросила, зачем он тогда предлагал ее сам? Если нет, то нет. А если да, то от больницы тоже надо отдыхать, потому что толку никакого не было. И мы сделали 2 дня паузу, и в среду я опять приехала. И тогда мне начали опять давать таблетки, и выпив 1,5 таблетки, с четверга на пятницу он родился. Тогда, когда как раз Виктор, наш папа, высчитал атмосферное давление, которое было таким же, как и на определенной высоте в самолете. Это то давление, которое частенько может вызвать роды в самолете или, к сожалению, даже выкидыши при резко скачке этого давления вниз или вверх. А вот с четверга на пятницу, то есть с 4 на 5 августа, как раз было такое атмосферное давление, и в эту ночь у нас было 5 рожениц одновременно, дежурила одна врач, но было много акушерок, и у меня была своя акушерка, то есть мы за это платили, она стоила 350 евро, страховка нам 250 потом вернула, и она была всю ночь со мной. Вот. И ребенок в итоге родился не 2,5, а 2 килограмма 995 грамм. Плацента была в полном порядке, и как и наша интуиция, и интуиция нашей акушерки подсказывала, все это никому не надо было. И УЗИ уже, судя по разговорам в палате, за целую неделю у меня много сменилось всяких посетителей, и часто менялись роженицы, и палаты у меня. И у некоторых даже на целых 900 грамм УЗИ ошибалась, а в итоге можно было родить не 3,5 килограмма ребенка, а 4,5. И женщины меня поймут, с какими последствиями, да, когда на килограммчик так УЗИ ошиблась. Вот. И произошло у меня все быстро, может из-за давления, может из-за того, что у меня уже было много таблеток, но я думаю из-за того, что мне дали внутривенно бускопан, и он за 15 минут у меня буквально открыл матку, но потом прохождение через родовые пути проходило долго. 4-4,5 часа. Рядом со мной был муж, он не отходил никуда. Как я сказала, акушерка тоже на этот раз только в туалет выходила. И пару раз
посоветоваться с врачом. Вот. Ну и все. В конце нам немножко помогли, потом все обрабатывали тоже в паузах, там, потому что было одновременно 5 рожениц и одна врач, там ее иногда срочно вызывали. Ну вот как бы вся история, плюсы и минусы дуплексного обследования. Кому интересно, вы можете почитать, что это такое, и заранее знать, что техника техникой, а интуиция и образование и опыт все-таки лучше. Ну вот на этом вся моя история. Кому интересно, смотрите, ставьте лайки. Всем до скорого.